Веснушка вкупчена, отжатая у Нелли. На пару дней уже прошедших, и подушка на постели, и плащ на ней, неслышный шелест, за окном березы желтые, полет листвы и белый дым в сентябрьском поле, подожженной сырой травы и водолазка, перепачканная вишней еще вчера, и нежелание, пускай все сроки вышли, сказать пора, и запах перцев с помидорами, тушеных и кабачков, и взгляды полные вопросов, нерешенных из-под очков, и позвонить в такси, чтоб через техноложку и на просвет, и срочно вспомнить, что забыла вымыть ложку, неяркий свет и руки сзади, земное притяжение и прядь волос, и Бога ради, и умом непостижение, как это врозь.